В общем, фирменный рецепт дубайского шоколада от моего повара сына. Не, видишь, получается. Ничего не, не застыл. Ну да, походу. Вот чем занимаются дети в зоне боевых дней. Роблят дубайский шоколад. А вы потом в Киеве, в Львове, в Турции, где там его еще делают, купляете и есте. Да. Да, он походу не застыл. Да. Та жахни я вот так вот. Да. Все. Не, не достается. Та сильнейший двумя руками. Тыщ. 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 Вообще не хочет. О. О. Ветруши его. Вот так вот мы делаем бизнес, ребята. Мы будем делать бизнес, мы будем делать бабки. Мы купим себе шмотки, мы купим себе тапки. Все, только так. Вот так. Пока покажу вам, как у нас погода. Вроде бы тучка назревает. Пары так. Вообще. Дрон пролетел только что. Ну как-то так. Может и Погодка как... прям летняя. Что с нами? Да может палка и этот. Вот ну ты Вот так по кругу. Типа а, а Ну сбоку его попробуй побыть. О. Ой. Давай. <свят> вот так вытруши О. О. <связывая> Наконец-то! <Девица. связывая> Блин, не получился так, как я хотел. Что получился? Хай застилай. Видишь, такой дубайский шоколад. Made in... Украина. <связывая> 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 вот так, ребята. А вы что думали? <связывая> ну... А ну, показывай в разрезе. <связывая> это ж был, типа, рулет. Типа, я хотел взять рулет, потому что этот... Я уж так по слоям. Сейчас попробую как-то так расфигарить. Ой, дивиться, какое тесто. Вон, видишь, вот тут у меня шоколад, а потом... Вот Паста. это тесто, тесто катаифи. Конечно. С арахисовой пастой. Да. Отборни и зерна какао. Для целого шоколада. Ну, Он, видишь. Дивиться, тесто катаифи. Супер. Да, у меня слой шоколада, потом слой этого. Тесто. Да. Вот как раз на нас трех, да? Тебе, мне и папе. Да, у меня слинки. Так что, ребята, кому надо дубайский шоколад? О, смотрите. Да, японский городовой. конечно. В разрезе, супер. Короче, хто хоче натуральний дубайський шоколад, О, перший хочет. покупатель, приймаємо замовлення. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, кому відправити. От, Напишете, я Напишу. вас запишу в наш этот записничник. Бізнес блокнот. Да, бизнес-блокнот И как только будет готово Мы вам отправим Свежайше, просто Тесто в Катаифе свежайше скошенное Конечно Просто, ну, ребят Не, не упустить свой шанс Вон, еще один покупатель Да, какой сочный Так что, в общем, заказывайте да, пахнет Ссылочку я. оставлю Под этим видео на наш интернет-магазин По виробленню дубайського чоколаду чекаємо на замовлення. Дешево. Да. Ось таке відро лише 500 гривень, так? Да? Да. Нормально? Нормально. Нормально? Все. Ось таке здоровенне відро, там десь кілограм дубайського шоколаду 500 гривень. Це ж взагалі ні о чому. Це мелочі просто. Так що кицьки вже облизуються.